Всем привет! И это уже седьмое видео о том, как я вложил 1000 долларов в кэшфлоу и продолжаю разбираться в его механике. В сегодняшнем видео мы разберем, как на самом деле работает кэшфлоу, почему цена на eCurrents растет и как устроен и работает стартовый поток. И я уже снимал видео о том, откуда идут выплаты. Многие его посмотрели, но так, видимо, до конца и не разобрались. Потому как в комментариях, особенно в TikTok, очень часто спрашивают... Как работает проект, откуда деньги и почему растет цена на iCurrants? E Ответы на такие вопросы обычно слишком обобщенные. Что-то вроде это движение средств внутри платформы. Ну, все, все, вот. Диалог закончен. Либо начинается срач, где один доказывает, что разрыв кассы неизбежен, а другой. В свое время рассказывают, что он там зарабатывает уже очень давно много лет, что этот проект стабильно развивается, выходит на новые страны, и так далее. Но в итоге зритель не получает четкого ответа. В итоге в его подсознании уже автоматически формируется мысль о хайповой структуре проекта. Кто первый сел в машину, тот и уехал, а остальные. И что получается, даже те люди, которые уже в этом проекте, которые снимают обзоры на этот проект, сами не понимают до конца механику кэшфлоу. Это как первый раз пришли на рыбалку, да? Закинули удочку, там поплавок плавает поверх воды, дергается, ну дергается, все отлично, значит все хорошо, если поплавок дергается. Но мало кто понимает, что там под водой есть еще леска, да? там есть рыба. Об этом никто не говорит, потому что не понимают до конца этот проект почему растет цена на карренс e как устроены финансовые механизмы какие возможности дает система и какая перспектива на будущее именно это мы сейчас с вами и разберем помните в четвертом видео я вам рассказывал о финансовых ядрах этого проекта так вот давайте представим что это два финансовых ядра кэш flow они работают как отдельные экосистемы но при этом они связаны между собой что и обеспечивает беспрерывное развитие и движение этого проекта. Можно сказать, это как электромобиль с солнечными батареями. Он может быть постоянно в движении. Днем он заряжается от солнца, ночью едет на аккумуляторах. Точно такая же идея заложена и в кэшфлоу, где финансовые ядра постоянно подпитывают и взаимодействуют друг с другом. Где первое ядро – это наши финансовые потоки, чаще всего из-за них идут споры – и второе ядро — это наш Ecurrence. Давайте же разберем его подробнее, так как Ecurrence является ключевым элементом этого проекта. Это внутренняя цифровая валюта Cashflow, которая торгуется на бирже Blackbit, добывается через майнинг, а также используется в потоках первого финансового ядра. Помните, я говорил вам, что каждое ядро работает так же, как отдельная экосистема, да? То есть здесь мы зарабатываем на потоках, а здесь мы можем зарабатывать на нашем e то есть разница цены e на бирже, да, как мы помним, в 2023 году цена e была 19 центов, а сейчас его цена около 12 долларов. Почему же растет цена на e Все очень просто, потому что e есть определенное ограниченное количество. А как мы знаем, количество людей в фонде постоянно увеличивается. И e используется в потоках первого финансового ядра. Он необходим для запуска потоков. То есть, если вы хотите участвовать в кэшфлоу, вам нужен Экаренс. Чем больше людей участвуют, тем больше нужно монет, а их количество ограничено. Это мы можем заметить, когда мы подтягиваем Экаренс в потоке. Его количество постоянно уменьшается, что компенсируется ростом его цены. И это делает наши потоки стабильными, даже если монет становится меньше. А теперь давайте представим, что наш Экаренс есть у миллиона пользователей. Да? Что при этом происходит, когда его мало, а он всем нужен? Естественно, цена его растет еще сильнее. Давайте же я вам наведу пример из другого проекта. Все помнят игру Hamster Combat, где нужно дубасить хомяка в телефоне да, и за это получать своего рода токены. То есть вы играете в игру, получаете токены. И за счет того, что количество людей, которые играли в эту игру, достигло миллионов, этот токен смог выйти на биржу. Давайте же посмотрим, что с этим токеном произошло на бирже. Заходим на Binance и что мы видим? Что цена этого токена полетела просто вниз. Вы бы сейчас бы купили, к примеру, вот тысячу этих хамстеров за 2 доллара. Я думаю, что нет, потому что они никому не нужны. Что же произошло? Все дубасили этого хомяка полгода. Накопилось Большое количество этих монет, но эта монета нигде не востребована, то есть и не было спроса на нее, она нигде не тратилась. Но у нашего икарнца совсем другая ситуация, так как люди не просто хранят его, а он используется для наших потоков, правильно? Мы тратим его, да, вы открываете поток, вы запустили туда икарнц, назад вы что получаете? Вы уже икарнц не получаете, правильно? И ограниченное количество его создает дефицит. И давайте же представим себе, что будет с нашим экранцем, когда он выйдет на биржу. Понятно, да, надеюсь всем, что кэшфлоу это не просто проект с потоками, а система, где создается спрос на актив. И хочу вам сказать еще одну вещь, сделаю это в образе самого Дмитрия Васадина. Да, так вот, сейчас, после моего эфира, экранцем начнет расти. Могу поспорить могу поспорить, что начнет расти. И вы будете его покупать дороже, чем сейчас. Почему сейчас никто не покупает, я не понимаю. Сейчас за 12 долларов можно купить 1000 e -currency. А через два дня за 12 долларов надо будет на это потратить 120 долларов. Чтобы было понятнее, этому видео уже несколько лет и сейчас один и Currence уже стоит 12 долларов, а может уже и больше. Надеюсь, теперь вам понятна механика проекта и вы сделали для себя правильные выводы. Хоть подача была немножечко жестковатая, но ну, не всегда же нам заряжаться с вами, правильно? Кэшфлоу это не просто перераспределение финансов, как многие думают, это только лишь один из этапов. На самом деле это многоуровневый проект. Который состоит из нескольких инструментов, цель которого создать актив с высокой ликвидностью. И чем глубже вы понимаете этот проект, тем больше у вас возможностей. Друзья, YouTube быстрее продвигает видео, если у него есть лайки и комментарии. Так что, если вам было полезно, обязательно поддержите это видео. Также, если у вас есть желание поддержать мой канал, участники проекта могут это сделать кусочком карренса через Money Storage или Сберкассу. Сделать это очень просто. В вашем кошельке нажимаем «Перевод», выбираем сумму, к примеру, 0.1 и каренса. Дальше выбираем другому пользователю. Здесь вводим мой email, фактура собака gmail.com и добавляем описание на развитие канала YouTube. Нажимаем «Отправить». Любой вклад помогает развитию YouTube канала, но мы переходим с вами в кабинет Cashflow, чтобы разобрать, как устроен и работает стартовый поток. Вот мой кабинет, друзья. Пока здесь все скучно, я запускаю быстрые потоки, перезапускаю их. Моментов, которые бы вам были интересны, пока не происходит. На компьютере мы можем также увидеть архив. Это мои закрытые потоки, которые уже закончились. Некоторые из них я уже перезапустил. Если у меня не хватает денег, чтобы открыть здесь поток побольше, я перехожу на испанскую ветку. Открываю здесь потоки поменьше. Мы знаем, что эти две ветки, испанская и европейская, работают на одной валюте, это евро. Поэтому не нужно проводить какие-либо там конвертации и операции с вашей валютой. То есть вы вывели отсюда, вывели оттуда, закинули на Money Storage, оно там соединилось и себе выбираете на какой ветке, какой поток вы хотите открыть. Также я стараюсь подбить свои потоки, чтобы перезапустить уже существующие потоки. Ну вот, к примеру, у меня есть Fast Flow на 300 евро, который заканчивается через 3 дня. То есть через 3 дня я смогу его запустить снова. И мы видим, что у меня в копилочке сейчас 127 евро. Через 2 дня заканчиваются еще вот 2 потока на 150 евро в общей сумме. И я перезапущу вот поток на 300 евро. На сдачу я покупаю эккаренсы. E Давайте перейдем в мой кошелек. Мы видим, у меня сейчас здесь 65 и 3 и e то есть я запускаю потоки да вот перезапускаю поток на 300 евро у меня там остается потом в копилке около там 15 16 евро приблизительно и я их трачу на и e таким образом при росте и e я с маленькой суммы зарабатываю на другом финансовом ядре в общем с этим все понятно давайте же теперь перейдем к нашему потоку Start flow и как по мне это самый таинственный и загадочный поток в этом проекте, который таит в себе тоже немало сюрпризов. Давайте перейдем в описание и почитаем, что же пишут про этот поток. Находим здесь наш премиум старт флоу и нам пишут здесь, что это вариант старт флоу, который отличается увеличенным процентом подтяжки и Это увеличение подтяжки и увеличивает размер премии ну и делает этот вариант потока более выгодным за наличием у вас необходимых сумм в экаренсах. А теперь давайте же перейдем в сам поток. Нажимаем «Создать поток». Итак, друзья, как же работает этот поток? Этот поток рассчитан на длительность 10 месяцев, где каждые две недели вам нужно будет пополнять этот поток на сумму, с которой вы открыли этот поток, плюс Экаренс. К примеру, если вы открываете поток на 50 евро, вы смотрите, вам нужно 1,42 икаренса, то есть каждые две недели на протяжении 10 месяцев вы должны пополнять этот поток на 50 евро и 1,42 икаренса. В итоге это получается 20 пополнений. Давайте же рассмотрим другую сумму. Поток на 100 евро мы видим, нам нужно 2,75 икаренса. Таким образом, каждые две недели мы вносим в наш поток 100 евро и 2,75 экаренса. Количество экаренсов у нас может меняться, как мы знаем, да? Финансовое ядро оно закольцовано. Если цена экаренса растет, то количество экаренсов будет падать. В итоге вы получите одну и ту же сумму в евро. То есть, если вы открываете поток на 100 евро и вам сейчас нужно потянуть 2,75 экаренса. По сегодняшнему курсу это где-то 33 евро. Если через 5 месяцев экаренс там будет стоить, к примеру, там 30 евро, 20 евро, то вот эта сумма вот экаренсов, которые нужно подтянуть, она у вас уменьшится. И вы в любом случае потратите на эти экаренсы 33 евро. Понятно, да? Зачастую с этим потоком есть проблемы у новичков, потому что они забывают считать экаренсы. То есть они открывают вот поток на 100 евро да, и считают, что им каждые две недели нужно вносить 100 евро. Но по факту каждые две недели нужно вносить 100 евро и 2,75 экаренсы. То есть 133 евро. Теперь что касается выплат по этому потоку. Почему я говорил, что это самый загадочный, самый таинственный поток в этом проекте? Потому что практически никто не знает, никто не может прочитать этот алгоритм, по которому идут выплаты в этом потоке. И сейчас я поделюсь с вами кейсом человека, который прошел в этом потоке уже 15 периодов. Это максимальный период с открытия этого потока. Вот так она выглядит. Давайте же разбираться в этой таблице. Смотрите, первый столбик это периоды. Один это вы только запустили поток, вы потратили 133 евро. Это 100 евро да, плюс экранцы. E получаете выплаты 0, то есть ничего не получаете, вы поток только запустили. Через 2 недели, 2 это у нас второй период, это когда прошло 2 недели, вы получаете 30 евро. И теперь вам нужно пополнить этот поток опять на 133 евро. В итоге вам нужно потратить на экаренсы e вместе с евро 103 евро. То есть этот столбик, вот последний, это сумма уже с экаренсами. E как мы знаем, она у нас статичная. Также на третий период, это еще через 2 недели, то есть в общем количестве это уже будет 2-4 через 6 недель, да, мы опять получаем выплату в 55,8 евро, но нам нужно пополнить этот поток опять на 133 евро. В итоге мы снимаем наши начисления, добавляем еще 77,2 евро и закидываем их обратно в поток. Еще раз напоминаю, что этот столбик это ваш поток, то есть 100 евро плюс и таким образом сейчас максимальный период, который прошли, это 15, то есть 15 раз по 2 недели. И вы можете посмотреть результаты, которые принесли эти периоды. Если там кто-то рассказывает, что этот поток приносит около 450% и так далее, это все ну, я думаю, что это все неправда. Потому что, как мы видим, что на 15 периоде, если мы прибавим да, все наши затраты, вот красненьким, и все наши выплаты, то мы еще не вышли на самоокупаемость этого потока. То есть, ну, не на самоокупаемость, а не вернули деньги, которые мы вложили в этот поток. Вот так будет правильно сказать. Потому что на самоокупаемость этот поток выходит где-то вот приблизительно 7-8 период. Это когда уже с потока приходит нам сумма денег больше, которую нам нужно внести обратно в этот поток. Да? То есть вот видим, нам приходит здесь 139,73 евро да, а нам нужно внести 133 евро. То есть мы уже в плюсе тут как бы на 6,73 евро. В том плюсе, что нам больше не нужно уже добавлять своих денег в этот поток. А на полный плюс, это то есть в то время, когда мы вернем вот эти вот все наши пополнения со знаком минус красненькие, да, где-то выйдет, я думаю, где-то около 17 или 18 период. Вот. И тогда у нас останется еще два периода, где мы получим чистую прибыль. То есть как бы это будет уже считаться чистой прибылью. Но никто не знает этого процента, который здесь будет. Но не все так плохо. В этом потоке все-таки есть некоторые алгоритмы. К примеру, мы можем просчитать, сколько нам будет приносить поток с другой суммы по этим результатам. Как это сделать? То есть мы идем в наш кабинет. Да, мы видим, что с вклада 100 евро мы получаем 127,59 евро. Это что это означает? Это означает, что мы получаем 127,59 евро на, на седьмом периоде. Да? То есть это наша выплата на седьмом периоде. Таким образом можно предположить, что 127,59 это 127,59 процентов со 100. Да? И если мы введем сюда, к примеру, сумму там 867. Мы видим, что мы получим на седьмом периоде там где-то 1106 евро. Давайте же это проверим. Мы берем нашу сумму потока 867. Здесь вот давайте впишем 867. Умножим ее на 127,59% на этом периоде, да, получается. Где там наш калькулятор? Умножим ее на 127.59%. Равно 110 620. И теперь нам нужно это все разделить на 100. То есть что мы получаем? 106.20. 20. Ну, немножечко меньше на сотую центов. По сути, этот процент, этот алгоритм работает для каждого периода. Таким образом, благодаря... Вот этим вот числом вы можете просчитать вашу выплату с любого вашего вклада в этом потоке в определенный период. То есть как это работает? Этот процент да, мы можем подставить к любой сумме. Если мы откроем поток, к примеру, там на 500 евро, да, то через две недели у нас будет первая выплата 30%. Это 150 евро. Момент, мы считаем эту сумму не от суммы с икаренсами, да, плюс не от 133 евро, а от суммы, на которую вы запускаете поток в евро без икаренсов. Вы берете эту сумму, на которую вы открываете поток, к примеру, 100 евро или там 500 евро, отнимаете 30%, и это будет ваша сумма, которую вы получите Выплата. В данный момент 30% со 100 евро это 30 евро. 30% с 500 евро это 150 евро. Другие суммы мы только что с вами смотрели, как это все просто посчитать при помощи калькулятора. Ну и при помощи чата GPT, там искусственного интеллекта, других программ я пытался рассчитать какой-то алгоритм, который связывает вот эти вот все проценты. В каждом периоде, ну, у меня ничего не получилось. Получились приблизительные цифры, но четкого какого-то результата я не добился. Поэтому, кто хочет попробовать разгадать эту головоломку, вот, пожалуйста, вам результаты, пробуйте, может у вас что-то получится. Но, как по мне, это просто статический процент за каждый период. Но это только мое мнение. Что же, в общем, у нас по прибыли с этого потока? по сути, этого тоже никто не знает, потому что никто не знает, какие проценты начисления у нас будут вот последние вот эти вот пять периодов. Они могут и уменьшиться, могут и увеличиться. И будет ли там еще какая-то дополнительная выплата, не будет, про нее там рассказывают, этого никто не знает. Поэтому, как по моим подсчетам, это где-то будет около 150% процентов за 10 месяцев, то есть 15% в месяц от суммы. Ну, чат GPT выдал, правда, 170%. Как бы, ну, 17% это еще круче. Но те люди, которые говорят, что здесь выплата 300 процентов либо 450 процентов, ну я в это не верю, потому что, ну если взять, к примеру, да, 450 процентов там либо 300 процентов разделить на 10 месяцев, у нас что у нас получается доходность 30 или 45 процентов в месяц, ну это что-то за гранью фантастики мне так кажется, но все может быть, никаких фактов нету, только одни догадки. Думаю, как работает сам стартовый поток, понятно. Да, что каждые две недели нам нужно пополнять на сумму потока, которую мы создали, плюс и экранси. А уже просчитать прибыль, пока на данный момент получится только до 15 периода. Это так, чтобы максимально точно было. Дальше, пока результатов я вам не хочу ничего обещать и давать каких-то ложных результатов, чтобы вы себе что-то там накручивали и строили себе какие-то планы. Делюсь с вами той информацией, которая точная и которой располагаю. Если кто-то располагает какой-либо другой информацией об этом потоке, либо знает какой-либо алгоритм, которым связаны эти проценты, буду рад, конечно, этой информации. Также можете делиться своими кейсами в телеграм-канале на другие номиналы потоков, чтобы была возможность сравнить, ну и провести какой-то анализ. Ну, а на этом, пожалуй, все. Если у вас остались какие-то вопросы, в комментариях всегда буду рад на них ответить. А я с вами прощаюсь. До новых встреч.